На найкраща нагода подбати про власне здоров'я та зовнішній вигляд, а також чудовий привід позбутися усього зайвого старанно накопиченого за зиму. і мова не лише про надлишкові кілограми, наприклад, токсини, що здатні викликати складні захворювання. Таких отруйних речовин в організмі сучасної людини протягом одного року може накопичитися до двох кілограмів. Продукти харчування із вмістом барвників та консервантів, неякісна побутова хімія і косметика, та навіть забруднені повітря і вода, а ще інфекційні хвороби, стреси усе це може призвести до накопичення токсинів у нашому організмі. Токсин це вредне віщество, яке виробляється клітками або лікими-то організмами, біологічними організмами. Токсины могут различаться по своему происхождению, это животного происхождения, растительного происхождения э, и бактериального происхождения, э, или вырабатываться самим организмом э, за счет неправильного питания, неправильного образа жизни или зашлакованности организма. А от чим же небезпечне накопичення токсинів у нашому організмі? Такий фактор може призвести до багатьох проблем зі здоров'ям, зокрема, викликати алергічні реакції, захворювання кишково-шлункового тракту та послабити організм в цілому. Також токсини шкодять нашій серцево-судинній та дихальній системі, можуть призвести до гострих та хронічних хвороб, таких як бронхіальна астма чи врезка шлунку. А ще небезпека токсинів у тому, що вони пришвидшують процеси старіння. Как могут воздействовать вредные вещества или токсины на организм человека? Ну, если это инфекционное заболевание или бактериальная инфекция, или какое-то заболевание, которое вырабатывает, посредством которого вырабатываются токсины, то, безусловно, это будет острая клиническая картина, начиная от головной боли, тошноты, рвоты. Это будут проявления такого отравления. Если же мы говорим о проявлении хроническом проявлении воздействия вредных веществ на организм человека. Безусловно, это могут быть усталость, нарушение сна, головная боль, периодические желудочные боли. Стовідсотково захистити свій організм від дії токсинів неможливо. Утім, суттєво зменшити негативний вплив на організм таки можна. Передусім варто утриматись від паління та вживання алкоголю. Другий крок переглянути свій раціон та питний режим. Для опору шкідливим речовинам дуже важливий також психоемоційний стан людини, адже стреси сильно виснажують організм. Утім, найкращий захист від цих шкідливих речовин міцний імунітет, наголошують лікарі. Саме прості віші та перше раціональне пітання. которое, конечно, должно быть сбалансировано, учитывая регион проживания этого человека. Надо употреблять больше овощей, фруктов, больше клетчатки, включать в рацион зерновые. Неотъемлемой частью должно быть питьевой режим, уменьшить в продуктах сахар, соль и другие вещества, которые могут пагубно влиять на организм. А от щодо новомодних програм детоксикації організму, тут лікарі закликають із обережністю ставитись до таких процедур. Перед тотальним очищенням організму спершу слід пройти повну діагностику. А далі усі процедури мають відбуватися лише під контролем лікаря. Сьогодні у програмі Модне здоров'я ми позбавляємося усього зайвого, що заважає нам бути здоровими красивими. Та гармонійними. Про те, як вберегтися від токсинів, ми вже знаємо. А от нещодавно я відкрила для себе ще один спосіб очищення не лише тіла, але й свідомості це система Пілатес. Фахівці з Пілатесу називають його унікальною філософією здорового способу життя. Пілатес ефективна система удосконалення людського тіла та відновлення здоров'я із власною філософією. Засновник системи Джозеф Пілатес називав її контрологія і підкреслював важливість збалансованої взаємодії тіла, свідомості і духа. Система, яка вже близько 70 років не обмежується лише виконанням фізичних вправ, а включає у себе цілу програму здорового способу життя. Пілатес свого часу використовували для реабілітації військових після важких поранень, для підготовки спецпризначенців, а також у закритих колах професійних танцюристів. Ті, нині ця система надзвичайно поширена по всьому світу. Зокрема, здобула визнання серед найвідоміших зірок шоу-бізнесу та найуспішніших людей. Катерино, вітаю вас! Здравствуйте сьогодні. в Нашій програмі модне здоров'я ми вирішили дослідити, що таке пілатес і які результати може дати. Так и Если коротко очертить э, все направления Пилатеса, то э, мы можем говорить о реабилитационном потенциале метода, потому что э, метод позволяет справляться с очень серьезными проблемами опорно-двигательного аппарата. Кроме того, э, очень эффективно можно работать с детьми, исправлять какие-то э, нехорошие э, тенденции в осанке. Мы можем работать со склеозом. Мы можем также просто увидеть пилатес хитнес-среде, где люди приходят без особых проблем и в то же время хотят получить физическую нагрузку, подвигаться и э, изменить формы своего тела. Кроме того, Пилатес э, признан как система, которую внедряют для не только для реабилитации, но и для подготовки профессиональных атлетов, танцовщиков. Скажите, пожалуйста, а в чем и уникальность метода Пилатеса? И еще правда, что первые результаты люди намужут пометить уже после навигации? 10 занятий. Уникальность этого метода, пожалуй, заключается в том, что он включает в себя глубокую философию. И э, Джозеф Пилатес, который э, называл свой метод не по собственной фамилии, а он называл его контрологией, он говорил о том, что контрология это полная координация тела ума и духа. То есть э, изначальная идея метода заключается не только в том, чтобы э, сделать физически сильным и здоровым тело. Идея системы в том, чтобы человек мог на всех уровнях оздоровиться, он мог стать сильнее морально. То есть система глубокая. То, что человек может почувствовать результаты уже через 10 занятий, это абсолютно правда. Человек может почувствовать результаты буквально в течение первого же занятия, потому что воздействие очень глубокое. Мы эм, говорим не о там, физической нагрузке, интенсивности. После первого занятия вряд ли будет ощущение усталости. Но однозначно вы лучше поймете свое тело, вы лучше почувствуете его структуру, вы будете четче ощущать себя в пространстве. И это позволит вам изменить какие-то привычные рисунки движения, которые приводят к боли. И уже после первого занятия вы можете от нее избавиться. Ноги вверх, ноги вниз, вниз, силовой точки вверх. Ноги вниз, вдохнуть вверх. На себя. Ноги. Виталкують позвоночника волі пілата став для мене дуже цікавою системою. Спочатку я так дуже насторожена, ну оскільки йогі вони не дуже люблять щось окрім йогі. Мене це зацікавило. Зацікавило настільки, що мені хочеться стати інструктором Пілатесу, якісним інструктором. Це дуже унікальна система. Це Пілатес, це зараз називають Пілатесом. взагалі. це е, метод, який називається контрологі, контрологія. Це е, вдало поєднання, поєднання не тільки робота з тілом, але й ти вмієш контролювати свій внутрішній світ, своє світосприйняття. Я почала відчувати своє тіло зовсім по-другому. Я почала відчувати його більш налаштованим, відлаштованим, більш струнким. Мій е, хребет витягнувся, зникли ось ці не зовсім потрібні хребту. Прогиби, там, плечі опустилися, бо дуже часто люди от, ходять так, не помічають, що це вже норма життя. Насправді, організму дуже важко так жити. П'ятки вниз і 10. Загнуть ноги в колінах, опустіться і 4. Загнуть і 5. Загнуть і 3. Загнуть 4. Наприклад, я вважала, що заняття пілатусом проходять виключно на матах. Сегодня в вашем центре мы побачили, еще занятия э, большим чином отбываются на специальных тренажерах. На самом деле занятия на мате, особенно групповые, это уже нововведение в пилатесе. Сам Джозеф Пилатес не преподавал занятия на мате. То есть бывали какие-то выездные там, мероприятия, когда он мог поработать на улице с группой танцовщиков, которые уже были подготовлены им э, в его студии после работы на оборудовании. Сам Джозеф э, считал, що он забрав всі э, апарати, які он использовал в роботі, щоб навчити человека двигаться лучше без их помощи. Особисто я ніколи не пробувала займатися пілатесом, але ви настільки цікаво розповідаєте, що мені вже дуже захотілося спробувати. Я считаю, що не стоит відкладати. Долгий ящик, давайте прямо сейчас попробуем. Давайте. Я бы порекомендовала вам поработать над организацией плечевого пояса. Вы будете чувствовать себя увереннее, выглядеть еще лучше, чем вы выглядите в кадре, поэтому предлагаю этим и заняться. Итак, возьмите, пожалуйста, деревянный бар. Это планка называется бар. Отталкиваясь костями таза от э, тренажера, Толкните макушку вверх. Вот позвоночник выныривает из и выталкивает тяжелую голову вверх. Теперь э, начните тянуть пружины вниз, при этом протаскивая макушку вверх. Чувствуйте вовлечение в работу вот этой зоны, она в ответе как раз за то, чтобы плечи сидели внизу. Теперь со вдохом отпустите план. Еще один раз нажмите на планку. Теперь посмотрите на пуп и начните укладывать позвоночник Округляйте спину, пытайтесь опустить крестец, прокручивая таз Крестец опускается, поясница опускается, опускается грудной отдел, ложится голова Мне нужно, чтобы вы встали осторожно Возьмитесь руками за э, липучие коврики И теперь постепенно, осторожно, не торопясь, одну ногу э, в петлю Хорошо. Удостоверьтесь в том, что вы держитесь руками. Вторая нога. Замечательно. И теперь вы можете просто провалиться вниз. Теперь мы начинаем подниматься. Низ живота подтягиваем. Выходим в планку. Руки разогнуть. Разогнуть. Теперь мы подтягиваемся. Раз. И разгибаем руки. И еще раз. Разгибаем руки. Теперь начинаем гнуться назад. Посмотрите в нижний угол зала. Согните ноги, стопы к голове. Теперь разогнитесь в прямую линию. И снова выходим в уголок. Таз опускается вниз. Прямые руки, таз опускается вниз. Почувствуйте вытяжение мышц. Помогаю вам отсюда выбраться. Я даже дякую вам за это занятие. Действительно, но чувствуете и такой прилив сил, и в том, куда изникаю сразу. Это очень правильное ощущение, потому что признаком качественного занятия пилатеса является не тяжелое состояние, а наоборот, вы подвигались, вы получили физическую нагрузку, и вам хочется жить, а не хочется пойти и лечь поспать. Я вам дуже дякую за эту интересную разговор и надеюсь, возможно, еще на следующей встрече в нашей программе. Буду очень рада. До побачення. А я нагадаю всем нашим телеглядачам, что триває программа ⁇ Модное здоровье ⁇ И далее у нас постійна рубрика ⁇ «Секреты красоты ⁇ Вид Иран Букур. Добрый день! Сегодня с вами я, Ирина Букур. И сейчас мы с вами поговорим о том, о чем должна знать каждая женщина, достигшая 30-летнего возраста. Еще неделю назад я была абсолютно уверена что каждая женщина знает, как ей подобрать для себя ночной крем, какие там должны быть компоненты, какой эффект он должен оказывать. Но когда я поговорила со своей близкой подругой на эту тему, я поняла, что нам очень важно разобрать, как же правильно подобрать для себя ночной крем. Существует 5 основных задач, которые должен выполнять наш ночной крем. Итак, задача первая насыщение нашей кожи кислородом. В ночное время кожа должна дышать. Поэтому, в отличие от дневного крема, в ночном креме не должно быть таких компонентов, как высокомолекулярная гиалуроновая кислота, минеральные масла и плотные жесткие силиконы. В отличие от дневного крема, который имеет функцию защищать, ночной крем должен давать возможность коже дышать, насыщаться кислородом и работать на восстановление. Поэтому вот состав крема ночного категорически отличается от дневного. Задача номер два – это увлажнение. И здесь опять ночной крем отличается от того увлажнения, которое дает нам дневной крем. Если задача дневного крема создать пленку на коже, которая не выпустит влагу из кожи, то ночной крем отвечает за то, чтобы кожа сама удерживала влагу внутри. Поэтому я очень люблю, когда в составе моего крема присутствует гель алоэ вера. Потрясающий компонент, который на 90% увеличивает содержание влаги в нашей коже. Помимо этого прекрасный компонент ⁇ низкомолекулярная гиалуроновая кислота. Еще раз почему, низкомолекулярная невысокая. Это очень важно. Шаг третий. Стимуляция регенерации кожи. Мы с вами говорили о том, что молодая кожа восстанавливается в течение 28 дней, а вот уже кожа после 30, срок восстановления может достигать и 40, и 50, и 60 дней. Задача ночного крема ⁇ вдохновить нашу кожу на регенерацию. Что выполняет эту задачу? Что нам помогает? Наличие в креме хороших, чистых, биологически активных масел. К этим маслам относятся масло нейроли, масло бессмертника, масло какао, масло женьшеня. И особенно я люблю и использую в своих рецепторах масло ши. В масле ши содержится до 80% триглицеридов. Не бойтесь этого слова. Триглицерид это компонент, который содержит наша кожа. И он является энергетическим стимулятором восстановления нашей кожи. Поэтому, когда масло ши является базой для любого крема, этот крем действует в два раза быстрее и эффективнее, чем любые другие. Шаг номер четыре. Антиоксидантное действие. Как хорошо, что сегодня об этом так много говорят. Именно свободные радикалы являются причиной старения организма. Что такое свободный радикал? Это испорченная, агрессивная молекула, которая разрушает наши здоровые клетки. Именно свободный радикал является причиной разрушения коллагена и эластина. Обязательно в ночном креме должен присутствовать антиоксидант. В нашем ночном креме присутствует токоферол, это витамин Е, и масло бессмертника. Вот я Попыталась показать его сейчас вот в таком виде, сухом, в натуральном виде. Бессмертник – это тот продукт, который не только стимулирует регенерацию, но главная его функция – вот нейтрализировать наши вот эти вот свободные радикалы таким образом освободить организм от вредного токсического воздействия. Шаг номер пять. Питание кожи. Ничего так не питает кожу, как злаковая. Что относится к злаковым? Пшеница, рожь, ячмень. Именно в злаковых содержится большое количество витамина В. Именно витамин В стимулирует развитие необходимых нам всех связей структурных кожи, благодаря чему наша кожа обновляется. Очень люблю также в креме, когда присутствует соя, но не в чистом виде, как соя, да? а в виде соевых стиролов, потому что они выполняют две функции, увлажняющую и опять же стимулирующую развитие молодых клеток. Но самое главное для питания нашей кожи, то, что наибольший имеет эффект нашей рецептуре сегодня, это опять же вытяжка из бессмертника. Прекрасный компонент, который максимально регенерирует, восстанавливает и питает нашу кожу. Помимо всего прочего, очень важно, чтобы крем нес в себе иммуностимулирующую функцию и прекрасно с этим справляется хиноцея. Общеизвестный компонент, который содержится во многих лекарствах, во многих иммуностимуляторах, в креме он выполняет точно такую же функцию. Защищает наши клетки от разрушения, производит восстановление процессов иммунных в коже. В результате кожа выглядит намного лучше. Давайте подведем с вами резюме, итог. У нас существует основных 5 функций ночного крема. Функция первая Насыщение кожи кислородом. Функция вторая ⁇ увлажнение. Мы удерживаем влагу внутри кожи. Функция третья ⁇ стимуляция обновления новых клеток. Функция четвертая ⁇ антиоксидантное действие. Мы боремся со свободными радикалами, которые разрушают наш коллаген. Функция пятая ⁇ иммуностимулирующая и питательная. Нам обязательно помнить, что дневной и ночной крем решают совершенно разные задачи. Дневной крем защищает, а ночной крем помогает нашей коже омолодиться, восстановиться, родить новые клетки. Поэтому я настоятельно рекомендую не пользуйтесь дневным кремом ночью и наоборот. Как хорошо, что мы сегодня с вами поговорили и выяснили 5 основных правил хорошего, правильного ночного крема. Я абсолютно уверена, що тепер ви зможете подобрать тот крем, который буде для вас эффективен. З вами була я, Ирина Букур. Оставайтесь молодими і красивими! Це була програма Модне здоров'я тут ми досліджуємо найновіші тенденції здорового способу життя. Я Вероніка Ухалкова. Прощаюся з вами рівно на тиждень. І пам'ятайте, здоровим бути модно.